Сегодня мы преображаем наш холодильник. Вот и пришли наши новые помощники, прозрачные контейнеры разного размера. Идеально подойдут для организации пространства. Сначала бережно вынимаем все из холодильника. Тщательно моем полки и контейнеры с моющим средством. Теперь самое интересное – сортировка. Соусы и кетчупы в маленькие контейнеры, овощи в специальную корзину, яйца в удобную подставку. Молочные продукты и сыры компактно размещаем на верхней полке. Все расфасовано, все на своих местах. Посмотрите, как преобразился холодильник. Чисто, аккуратно и теперь легко найти любой продукт. Пробуйте и вы. Это ведь так просто.